Казалось бы, перед нами находится идеальный автомобиль бизнес-класса Lexus GS, который был призван бороться с большой немецкой тройкой, BMW пятеркой, Mercedes E-класса и Audi A6. Здесь есть все. Достойная динамика, многорычажная подвеска, комфортный салон. И спустя многие года агрегаты этого автомобиля сохранены. Они обладают большим ресурсом. Но главная деталь автомобиля – это все-таки кузов. И этот автомобиль мы с трудом смогли обслужить на подъемнике, так как он сильно коррозирует. Агрегаты живые, а кузов приходит в негодность. Пороги, арки, днище, подрамники – все приходит в негодность. И несмотря на ресурс агрегатов, скоро эти агрегаты будет не к чему прикручивать.